Привет, народ, подписчики, все те, которые смотрят меня. Вы на канале Автострим, и у нас выходит новый ролик про восстановление этой машины марки Peugeot 406. Все те, которые смотрели, они знают уже, возможно, кто-то новый смотрит. Это машина, которую мы восстанавливаем, можно сказать, с нуля, с колен. Это машина, которая не ездила. Это машина, которая надо приложить очень много усилий, много финансов для того, чтобы она выглядела хорошо, потому что вида она не имеет. Поэтому присаживайтесь поудобнее, заваривайте чашечку кофе. Ну и что я вам могу сказать? Вам приятного просмотра! Ну вот, наконец-то пришло время разобраться с этим мотором. Напомню, Peugeot 406 1.9 турбодизель. Стучит. Что нам понадобится? Перчаточки, масло сливаем, инструмент наш форсовский. Будем разбирать. Хороший, кстати, инструмент. Донкрат. Ну и что, всем приятного просмотра. Ну а мы погнали разбираться с этой машиной. Так, вот успели уже руки вымазать. Сливаем масло. Черное, дизельное. Все как положено. Так, народ. Смотрите, пришлось разобрать, снять генератора, вот он, потом снять гидроусилитель, потому что там снизу вот этот вот, фокусируйся, вот этот болт, он невозможно было под него подлезть, а для того, чтобы снять поддон, там был под ним. Сейчас я постараюсь показать. Вот здесь, вот он, болт, чтобы снять поддон. Поэтому и не получалось. А так все открутилось. Здесь я не мог открутить. Сказали бы ролик открути, но не смог бы я открутить, потому что здесь все слизано вот на этом. Поэтому как-то так. Такая обстановочка, масло слили. Сейчас посмотрим в поддоне, что там, стружка есть, нету, вкладыши или как. Спустя 3 часа времени здесь, конечно, разобрали. Все такое разобранное. Масляный насос сняли. И причина известна. Коренные еще, в принципе, более-менее. Вот снял я шатунный, это 4-го цилиндра, и снял шатунный 1-го цилиндра. И что мы видим? Здесь его провернуло. Если можете увидеть, вот, даже очень видно. Смотрите, его расплюснуло. И здесь должна быть была фасочка, которая вот как на вот этом вот видим здесь вот. Здесь ни на этом вкладыше, ни на этом нигде нет. Поэтому
все было понятно, стало понятно, что случилось. Потому что в поддоне здесь стружечка была. Вот я сейчас ввожу здесь. Здесь она есть металлического. Поэтому что нам предстоит делать дальше? Предстоит снимать коленвал. Будем снимать коленвал. Ну а потом уже будем смотреть, есть ли смысл его шлифовать или нету. Так что следите за нашими роликами. Я думаю, что все будет реально круто. Peugeot поедет. Это мы сделаем. Все будет четко. Так, народ, вот готова крышка. Это наша старая, которую будем выкидывать. Вот здесь вот было стеклышко. Вот оно. Мы его вырезали. Приобрели вот такой инструмент. 2 держателя. Потом леска. Но я скажу, что лучше брать струну. Называют ее. Она золотистого цвета. И такая похожа, как на гитарную. В гитару. Поэтому лучше берите ее, она меньше рваться будет. Ну и это, в принципе, вырезает. Сейчас мы сюда установим. Здесь вот по периметру везде поудаляли вот наш герметик старый. Сейчас обезжирим. Ну и поставим. Наш пыжик, еще один этап сделан будет. Все супер классно.